Ну, і тепер гість. Наш. Значить, зараз з нами в студії Андрій Яніцький. Це редактор І Запросили ми його. Ну, як ми могли вас запросити, насправді просто так, тому що з вами цікаво було б дуже сильно поговорити. Але це таке ЛБЮЕЙ класний ресурс. До речі, до речі, я хочу уточнити, що я редактор відділу економіки, Так, редактор відділу економіки. Отже. ЛБІ насправді дуже дуже змінився формат. Я раніше вас читав, а тепер читаю, мабуть, разів три чи більше, тому що справді, справді так наростили потужності, дуже багато Всі. оперативної класної інформації. Але ви зробили класну економічну викладку і фактично поставили запитання, яке дуже багато хто собі ставив. Чи виживе Україна без свого сходу? Так справді і звучить заголовок цього матеріалу на ЛБІ я покажу всім. От. Так виживе Україна без сходу чи ні? Чтобы ответить на этот вопрос, нужно перевести все в какие-то более понятные для любого человека категории. Давайте представим, что страна ⁇ это не страна, а это семья. И вот сейчас эта семья под названием Украина живет фактически в долг. И рассуждать о том, Выживет ли страна без, там, допустим, какого-то члена семьи? Выживет ли эта семья или не выживет? Конечно, она выживет, она будет другой, но ситуация не изменится. Мы, у нас сейчас плохая обстановка с экономикой и будет плохой, если мы останемся без восточных областей не будет краха, не будет какого-то большего кризиса, намного большего кризиса, чем сейчас, но и не будет какого-то всплеска. Потому что состояние экономики зависит не от того, сколько у нас регионов, сколько у нас шахт, сколько у нас заводов, не от численности, а от того, как, по каким правилам эти заводы и шахты работают, какие между нами отношения внутри семьи. Счастливая эта семья, счастливая эта страна или несчастливая. Правильно у нас построены отношения между гражданами, между предприятиями или неправильно сейчас конечно неправильно мы видим что у нас дефицит бюджета у нас нулевой вВП в прошлом году и у нас сейчас очень много долгов и эти деньги мы должны потратить с умом не потратить их на еду не потратить их на развлечения а потратить их на то чтобы там найти новую работу да если в категориях семьи смотреть чем интересно интересные цифры которые в статье я опубликовал это цифры из исследований инвесткомпании компании ICU и инвестиционный капитал Украина. Это крупная инвесткомпания компания с офисом в Киеве они решили спрогнозировать. Сделали три варианта прогноза. Очень оптимистический, такой реалистичный и пессимистический на будущее. Значит, очень оптимистический, что Украина вернет себе Крым и все будет как прежде. Он крайне маловероятный. Они оценивают вероятность этого события в ближайшее время в 5%. То есть это практически нереально. Реалистичный прогноз, что Крым останется пока что не под контролем Украины, но но, э, мы не потеряем Восточную области. и э, пессимистический прогноз, что мы потеряем Восточную область. Э, а мы верность пессимистичного и реалистичного за их оценками? Они не дают цифру вероятности пессимистического э, прогноза, но я так понимаю, что раз они его внесли как невероятный, да, то это тоже очень низкие цифры. То есть они считают, что ситуация вот в таком отчасти подвешенном состоянии сохранится в том состоянии, в котором она есть сейчас. Но если даже рассматривать пессимистический прогноз, то они почитали, сколько, какую часть экономики формируют три восточные области. Тогда еще было непонятно, где именно будут самые горячие действия вестись, поэтому они взяли три восточные области и ну, Харьковскую добавили. Я, в принципе, глянул без Харьковской, выводы почти те же самые получаются. Они оценили вклад каждого региона в общую э, экономическую картину. Оказалось, что около 21 процента эти три области э, формируют. То Значит, есть это пятая часть. Да, 21 э, с половиной процента. Я тогда решил глянуть, какая доля населения живет в этих областях. И оказалось, что примерно та, та же доля населения, как и доля, которая делает вклад в экономику. То есть около 20% населения живет в этих трех областях, они тут оранжевым цветом обозначены. И 21,5%, чуть-чуть больше в процентном отношении, они дают экономике. Что будет, если э, этих областей не станет? Вот есть там другой график, если его можно показать. Да, да, То есть мы видим, да, будет э, большая доля, э, несколько э, миллиардов гривен в нашем, э, нашей экономике исчезнет. Но э, если вы посмотрите на динамику вот этих кривых то динамика не сильно изменится, да, может быть, чуть-чуть она станет более гладкой, но э, по факту получается, что сами экономические правила и законы не изменятся, не изменится наша там коррупция, бюрократия, и э, экономика будет реагировать, э, э, она станет меньше по объему, но будет реагировать точно так же, как и с этими э, тремя восточными областями, э, если они остаются. Поэтому, ну, мне кажется, не нужно делать такую трагедию, что э, если исчезнут восточные области и э, все, Украина тогда посыпется. Может быть, с политической точки зрения это будет так, но и не нужно, как бы, тешить себя иллюзиями, что э, очень многие любят говорить, что вот Восток он на самом деле очень сильно убыточный, он убыточный в, в, в рамках э, бюджетных перечислений. Но если мы берем не только бюджетную сферу, потому что через бюджет проходят не все деньги в экономике, есть теневая экономика, есть разные потоки, которые не проходят через бюджет. Если мы посмотрим на эту долю ВВП, то мы увидим, что не будет и какого-то всплеска. Да, так, вот графики, ці графіки, якщо їх совместить друг з другом, сіненькою кривою і красною кривою, точку. Наскільки я вас правильно зрозумів. Виходить так, що проблема не в тому, є там якісь регіони чи немає. Вкладів. Проблема в тому, що українська економіка не може надалі там, активно, адекватно розвиватися, реагувати, рухатися, якщо ми зберігаємо стару систему стосунків в Україні. Так, да, да, е, опять же, якщо. сравнивать с семьей. Вот берем большую семью. Проблема не в том, есть в этой семье дядя, нет дяди. Если семья несчастлива, если между собой все ругаются, если э, все друг у друга тянут деньги, э, там э, муж пьет, не доносит зарплату э, до семейного бюджета, э, а жена э, э, там, достает э, у него из кармана деньги втихаря, и это все вот так вот закручено. Если э, э, мы живем между собой негармонично, то... Мы, ну, не, важно, не настолько важно, сколько нас человек, есть, есть какой-то родственник или нет в этой семье. Семья несчастлива. Конечно, без этого родственника она будет еще более несчастлива. Но нельзя сказать, что это как-то кардинально изменит ситуацию в этой семье. Ви редактор відділу економіки Львова Берго, фактично, ви постійно займаєтесь тим, що ви дивитесь на українську економіку в цілому. Тобто ви не просто досліджуєте якісь її аспекти, а намагаєтесь дослідити повністю. B. На вашу думку, чи є все ж таки якісь певні там, позитивні тенденції до того, щоб змінити цю систему в стосунки в родині? Як ви це називаєте? Так, є, звісно, є. От то, що ми підписали. договор с Международным валютным фондом. Это шанс на то, что у нас поменяются правила, потому что фактически мы позвали советника, да, такого семейного психолога, который должен наладить у нас отношения в нашей большой семье. До этого это не удавалось сделать. Когда МВФ давал деньги Тимошенко то начиналось выполнение рекомендаций МВФ и в какой-то момент прекращалось. И прекращалось финансирование. То же самое произошло при Януковиче. Мы получили первые несколько траншей, потом ситуация опять остановилась, и никаких изменений не было. Но при нынешнем правительстве, мне кажется, есть шанс на то, что изменения произойдут. Это не столько заслуга, может быть, этих людей, а это сама суровая реальность, что если мы не сделаем этих изменений, то может и страны не существовать. Мы сейчас фактически, если бы нам все наши кредиторы сказали... Возвращайте деньги, которые мы вам дали. И мы не можем сами себя прокормить. Державный борг в 70... Он постоянно растет. Близко 80 вам... миллиардов точно я. Ну, Мені сложно сказати, нужно смотрети, тому що я не любить цифри. Це називали коли ко коли порівнювали та скільки віктор Федорович Янукович зміг вивести з країни там банк на банківських рахунках і в форматі готівки. Типу, і коли порівнювали це, тоді порівнювали з державним бюджетом. Це було майже 80 ну, мільярдів на той момент. Якщо ви читали вчорашнє інтерв'ю Кахі Бендукідзе, завітника на Українській правді. Ага. А, И он говорил э, примерно такую вещь, что дефолт ⁇ это еще мягко сказано. Вообще стоит вопрос о существовании самой Украины. Мы 20 лет э, не строили государство так, как его следовало бы строить, и пришли к тому, что сейчас мы как бы на грани уже не то, что на грани, мы уже переступили эту грань, мы уже утратили контроль над Крымом, у нас э, есть горячая точка на востоке Украины. Э, э, уже фактически ну, вот нам нужно или что-то делать, или меняться, или бороться с коррупцией и менять к лучшему нашу страну, или ну давайте да, снова разойдемся по разным империям, да, кто, там, часть туда, часть сюда. Да, Я думаю, уже... что никто этого не хочет. Правильно? Да, мы уже нас... всяких разных перемог там перемог різних потенційно потужних політичних лідерів мали такий досвід, але ну зараз нарешті здається прийшло розуміння, що справді потрібно щось змінювати системно і постійно. Що саме на вашу думку, за що саме треба взятися перш за все, для того, щоб переламити цю негативну тенденцію? В первую очередь, конечно, коррупция и бюрократия, она мешает вообще всем отношениям в государстве. Как с этим справиться? Если мы не можем побороть, условно говоря, коррупцию в СЭС, да, давайте отменим, ну, может быть, не полностью СЭС, но отменим максимум из контрольных функций, которые есть. Если тут я полностью поддерживаю, как у Бендукидзе, если, если сегодня, допустим, СЭС не работает, ну, все знают, что там можно купить за деньги любое разрешение. Это только одна формальность, только кажется, что она работает. Да? То зачем вообще эта структура? Давайте мы эту структуру перестроим с нуля. Если мы видим, что... Система открытия бизнеса, система закрытия бизнеса очень коррумпирована. Если кто-то открывал когда-то СПД и потом пытался его закрыть, это же сумасшедший просто дом. Открыть уже можно, в общем-то, просто, СПД. Закрыть по-прежнему нужно 4-5 месяцев на того, чтобы закрыть предприятие. Зачем нам такие жесткие регулирования? Давайте отменим эти регулирования, они бестолковые совершенно. И так можно, по каждому министерству можно брать. То есть сейчас нужно взять и убрать все ненужное, убрать каждую ненужную бумажку. Если кто-то когда-то пытался строить дом, то он э, знает, сколько нужно согласовать э, бумаг. Ты уже дом построил, да, но ты бумаги еще не согласовал. Ты уже газ протянул, уже там, согласовал, как, как эти трубы будут идти э, с там, Киев-газом. Но ты еще ну, ты не, см, не можешь никак добиться э, бумаги, которая бы подтверждала, что у тебя уже все сделано. То есть в реальности дом есть, а на бумаге нет. Это э, понятно, что это система, которая просто занимается шантажу вымоганием денег у граждан и опять же любой предприниматель любой бизнесмен может назвать вам 10-20 таких бумаг которые он уверен что если их убрать ничего не изменится Mm -hmm. За Зай, зарегловані, але yeah. знаєте, дуже часто в Україні ну раніше таку помилки фактично допускали все зводило до питання кадрів. Тобто казали, от там це хороший, це поганий, але не говорили про те, що треба змінювати систему. Але все ж кадрове питання теж ігнорувати не можна. Ті люди, які зараз перебувають на посадах, там ну як мінімум в уряді українському. Чи вважаєте ви що це є люди, які е, будучи змінювати які зацікавлені, які компетентні. в том, чтобы сделать какие-то изменения в Украине? Это, конечно, не дело журналистов как хвалить чиновников, но мне кажется, что финансовый блок правительства сейчас довольно профессиональный. Министерство финансов, Министерство экономики, премьер-министр, который сам был в Нацбанке, в сфере финансов есть понимание, что делать. Президент человек новый президент, который только пройдет инаугурацию человек старой формации, он в политике уже давным-давно, но то что он смог построить успешный бизнес и мы все знаем бренды, может быть некоторые там, покупают эти конфеты каждый день. Да? Мы видим, что он смог чего-то в этой жизни добиться и что-то построить своими руками, не украсть, да? ну, во всяком случае я не видел таких разоблачений пока что он смог построить какое-то предприятие которое приносит конкретную пользу людям и мне кажется в этом он выигрывает в сравнении с многими нашими предыдущими лидерами как будет это реализовано в будущем будет ли он использовать свои навыки и умения для того, чтобы нам всем жилось лучше, а не только ему самому. Я думаю, что мы очень скоро это увидим и почувствуем. Но надежды определенные, конечно, у меня есть. Ну, фактически, сейчас у нас будет такая возможность просто подвести на его первые кадровые призначения и понять, в каком направлении э, будет двигаться украинский президент. Чи то он захочет в истории, чи то он захочет э, зарабатывать деньги. Мне кажется, э, мало смотреть на то, что, на то, кого назначают, э, кто у власти надо понять, что вот был Майдан, да, были массовые протесты. Майдан — это дело такое, не сиюминутное, и протестовать нужно не один раз в пять лет и не один раз в десять лет. Нужно каждый день бороться за свои права, каждый день улучшать жизнь вокруг себя. Мне очень нравится, когда люди пытаются что-то сделать своими руками, когда они там, в подъезде своем могут навести порядок. То есть, если человек ощущает себя уже хозяином не только там своей квартиры, да, а уже лестничной клетки своего дома, своего двора, то постепенно дорастет понимание, что он и является и хозяином своего государства, он может влиять на процессы, может менять это государство к лучшему. И э, те общественные активисты, которые сейчас давят на, на, уже на новое правительство, они делают абсолютно правильно, потому что э, вот люди, которые сейчас сидят э, на площади независимости и говорят, что мы тут контролируем власть, сидя в палатке на площади независимости, ты власть не будешь контролировать от того, что ты сидишь в палатке и э, пьешь чай, э, ничего в, в государстве не поменяется. Нужно влиять. Вот если ты разбираешься в какой-то сфере, там, не знаю, в транспорте, иди добивайся того, чтобы транспорт работал лучше. Давай свои советы. Не прислушивайся к твоим советам, объединяйся единомышленников. Я знаю, есть группа единомышленников, которая стремится, чтобы там, метро на троищину построили. И в, в этой группе на Фейсбуке уже там, почти 200 человек. Это может быть от жителей 300-400-тысячной троищины это крайне мало, да, крайне малый процент. Но есть люди, которые объединились и они чего-то добиваются вместе. И так можно посмотреть в каждой сфере. Вот эти маленькие ростки общественной активности это тоже, это, это тоже залог будущего и экономического счастливого будущего нашей страны. Поэтому, друзья, я призываю всех, давайте не сидеть на месте, не смотреть, кто кого назначит, а давайте приходите сами, добивайтесь. Лузмінні страня к лучшему Да, варто зуважити, що ці акції протесту, вимоги змінити ту чи іншу сферу, пропозиції законопроектів. Це ж не Дуже багато хто каже, типу ви як дайте людям попрацювати, ви заважаєте людям працювати. Насправді це формат допомоги. Суспільство має говорити, що йому потрібно, має озвучувати власні бажання і вимоги, а не чекати, поки їх вгадають. Просто да, просто все должно бути конструктивно, Не нужно там приходити зразу і, і говорити, ви все неправильно робите, уході відсюди, Я лучше знаю як Распиши, напиши, приди, на прием к депутату к своему приди, расскажи. Найди сейчас социальные сети, найди чиновника. Он, у нас сейчас любому министру можно в Facebook написать. И очень многие министры отвечают. Да, да практически, сейчас нет какой-то преграды такой, чтобы гражданин, который видит, как, как можно улучшить жизнь в стране, не мог донести эту информацию. Можно завести блоги. Сейчас очень много блогов на разных ресурсах, где открывают бесплатно, без цензуры. Пожалуйста, лоббируйте свои интересы. Но это еще до Фейсбука. У меня вчера таки был интересный досад. Один из моих друзей на Фейсбуке написал, ой, это дивное чувство, когда твой друг на Фейсбуке стал президентом. Да, <реклама> <реклама> это, конечно. Ну, если мы говорим о жителях восточных областей, то... Да, возможно, есть среди вооруженных людей не только те, кто приехали из за границы, а и некоторые люди, которые поверили в российскую пропаганду да, и тоже взялись за оружие. Им кажется, что так они смогут изменить жизнь к лучшему. Мне так не кажется. Я был противником насилия во время Майдана, во время протестов. Мне казалось, что тактика насилия, она неправильная. И я остаюсь противником насилия сейчас. Насилие, оно ухудшает ситуацию, оно углубляет разлом в обществе, приводит к тому, что появляются там кровные враги, да, появляются враги. Это уже люди перестают думать рационально, логично. логично. Рушатся экономические связи. Сейчас еще формально Восток в составе Украины, да? но как вы думаете, как там работается бизнесу? Можно там свободно поставлять туда продукты? Как там банки работают? Как там телеканалы работают? Это тоже бизнес, телеканалы. То, что вышки захватывают, отрубают там. Я слышал, что 1 плюс один не вещает в 25 городах Востока. Это значит, что телеканал теряет рекламные бюджеты. И это касается любого бизнеса. Зрозуміло. Mm -hmm. Дуже вам дякую. Я нагадаю нашим глядачам. З нами був Андрей Яніцький, редактор економічного відділу ЛБЮІ. Чекаємо на ваші наступні аналітичні викладки. Дуже вам дякую. Спасибо. Гарного дня. Mm -hmm. uh,